Привет, и это Undertale, но я его удалил и скачал заново, чего? Потому что я хотел... Потому что на, на телефонных версиях не можно поменять себе имя. Так вот, что я вам хочу сказать, я для себя открыл, потому что если выбрать на настоящее имя главного героя, потому что там есть два имени, это Чара и Фриск, и с Чарой ничего особенного, это как вы используете свое имя только тут. Но если использовать имя Фриск, то, то вам напишут, что вы должны говорить в пекле. Но, я тоже погуляв только на английской версии, потом удалив и уже русскую. И вот я хочу вам показать. Сейчас введу имя Фриск. Будем гулять. Так, фу. Фу, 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 фу. Фу. Не то. да её. Ф. Даём. Фри. су К. Да, К. К, К, К. Нашёл. ну ее. Фриск. Готово. Продолж... Да. Это имя превратит вашу жизнь. всем равно продолжить. Звесно вот мои упалы с трехстаметровой ямы вниз. На цветы. Привет, цветик. Приветик. Я флауэ. Цветочек по имени Флауэ. Я, я цветиком называю. Чего не знаю. Ну ладно, флауэ. Хм. Впервые в подземелье, не так ли? Черт возьми, ты, наверное, в растерянности. Кто-то должен объяснить тебе, как здесь все устроено. Полагаю, старому доброму мне придется сделать С. Ну, что ж, приступим. Видишь сердечко? Это твоя душа. Благодаря ей ты живешь. Да. Ты начинаешь с очень слабой душой, но ты можешь усилить ее, исп... повышая свой у... У... уровень жизни. Что такое уровень жизни? Это уровень радости, конечно же. Ты, ты ведь хочешь повышить свой уровень радости, да? Не переживай, я понадеюсь, поделюсь своей. А вот она радость, совсем близко. Маленькие белые дружелюбные пульки. Приготовься. Двигайся, увы, их между... Но больше. Я тебе так скажу, я знаю, что тут происходит, поэтому нет. Эй, дружище, ты их все упустил. Давай попробуем еще раз, хорошо? Это что, шутка? У тебя мозгов нет? Гриф эти пули. Дружелюбные ли пульки? Ты в курсе то, что здесь происходит, не так ли? Ты лишь хочешь смотреть, как я страдаю? Ты, конечно же, умри. Ну, же, уже. У кот, я его ходил, поки. Ты же, дальше. Хэтшот. Максик. Ладно. Что это уже существо мучает бедные невинные дитя. Ох, не Нужно бояться, малыш. Я Ториэль, хранитель руин. Я похожу про... здесь это место каждый день, чтобы проверить, не упал, кто ли Клыс. Ты первый человек, попавший сюда за ну, столь долгое время, или же двадцать луков? Идем, я поведу тебя через катакомбы сюда. Пиши. А вот тень от ЛУИН не, нависает над вашими, вами, наполняя вас решимостью. Озёра полностью установлены. Три минуты. Чего-то, муж, я считал, читал. Добро пожаловать в мой дом, дитя. Позволь мне обучить тебя, как обучаться с руинами, и летом. Ну, ладно, баджи. Руины полного омок, древних с связей ложных вариантов и, и верных решений. Необходимо... находить їх, щоб походить із одної комнаты в другой в другу. Пожалуйста, привік, е, при, привик, привыкни подмечать їх. Хорошо. Щоб пойти дальше, нужно отпустить вас опустить несколько переключень. Не, не волнуйся. Я вот для тебя не... которые необходимые упуски. Что, похоже, все надписи стерлись. Батюшки, это может оказаться гораздо труднее, чем я предполагала. Бачите, ваше отличие? Она, она не, говорила, не говорила, что запись вот на подказке стерлась. А вот, бачите, теперь вот этих подказок нема. Но я по-другому хожу. я тут почти год страдаю, братаны. Девушки, пацаны... Ой, я пропустил некоторые Диалог, ну ладно. Давай пойдем в следующую комнату. Хорошо. Дитя, знай, на человека, живущего в подземелье, могут напасть монстры. И, И необходимо быть готовым к подобной ситуации. Однако волноваться не стоит. про процесс простой. Процесс Когда ты столкнешься с монстром, ты вступишь в битву. И пока ты находишься в битве, постарайся завязать дружелюбную беседу. Тяны. Тяны время. Время. Я приду, чтобы уладить конфликт. Попрактикуйся в разговоре с манекеном. Я сейчас тут забагував в толхе систему, я вышел и зашел выпадку. Ну ладно. Но это пропустим эту штуку. Угу. Вы столкнулись с манекеном. Не-не, я бояться не буду. Действие. Манекен, говорить. Вы говорите с манекеном. Также он не, не расположен к мозговому. Торин выглядит такой счастливый победили. Получает, получает э, 0 э, очок пыток и 0 монет. Ох, очень хорошо. Ты молодец. Да, да, да. В этой комнате есть еще одна головоломка. Интересно, сможешь ли ты справиться с ней? Снова забыл голову Ничего. Вот такого. Секунду. Тут же того головоломку должна быть. Я хочу ей по подивитись на всякий случай. Может она тут где-то? Лена, ну не. Мне чтобы по этому надо будет идти куда. Так. Фулхит напал на вас. Действие Фулхит комплимент. Фулхит не понял, что вы сказали, но все еще все равно польщен. Вот это конечно. Вот это вообще капец. Вы победили, получаете ноль очок пыток и ноль монет. Западная комната, это... это схема восточных комнат. Понятно. Вот и овомка, но Д давай возьми меня за руку на пару минут. На лапу пошли. Я, конечно, миг бы и сам пройти, но ладно. Спи, Марк, спи. Не надо на меня глазеть. Так ощущение, что он, типа, как бы спить и не спит. Дернулся и заснув. Ладно. Так ощущение, что он в Ладно. Кажется, холомка еще слишком опасна для тебя. Не как... Пока у тебя все хорошо получается, мое дитя. Однако у меня есть для тебя серьезная э, просьба. Добрись до конца ту... этой комнаты своими силами. Прости меня за это.

Привет, привет, мое дитя. Дитя мое. Не, не волнуйся, я не оставила тебя. Я была за колонной все это время. А я, блин, не заметил, да? Спасибо, что доверяешь мне. Тем не менее, это упро упрощенное упражнение было весьма важным для оценки твоей самостоятельности. Я должна отойти до по делам. И тебе придется продолжать без меня тут. Никуда не уходи. Бодать в одиночку опасно. У меня есть идея. Я дам тебе мобильный телефон. Если тебе что-нибудь понадобится, просто позвони. Будь умничкой, договорилась. Телефон. Привет. Узнать получше. Назвать ее мамой, флиртовать. Мать. Набор номера. Это турель. А? Ты, ты только что назвал меня мамой? Ну, я полагаю, ты, ты станешь сейчас Вэвэм, назвав меня мамой. Ну что ж, тогда назови меня как хочешь. Щелчок. Хорошо. О. Все, Готово? Звонок. А это Торель. Ты, это же все еще в комнате верно? Пойди еще несколько ломок, которые я должна объяснить. Было бы опасно пытаться э, решить их самостоятельно. Береги себя хорошо. Щелчок. Хорошо. -э, под веселый шорох листья вы наполняетесь решимостью. Лозы полностью восстановлены. Ну, я взял одну. Пошел дальше. Опа, отпродвиться. Финальный фрукет порождает... Прыгнул к вам. Не, я его быть не буду. Финальный фрукет. Угрожать, озадачить. Вы сделали что-то загадочное. Финальный фрукет... Форгит... Ой, извиняюсь. Финальный фрукет форгит... Про знает, что в вашем мире еще есть почему поучиться. Вдумчивая кивание. Ё... Мое. Это первый раз, кой... ты мне попав, все я такой. Ну ладно. А, подожди. Финальный фурит неохотно сражается с вами. Ну ладно, вот. Вы победили, вы получили 0 очков пыток и 4 монеты. А да, я похож на пацифисти. Хорошо. Звонок. А ой, это Ториэль. Просто хотела спросить, что тебе больше по душе? Накрутятся ли риски? И риски. Ох, понятно, Боль... больше тебе спасибо. Щелчок. Звонок. А О, это Ториэль. Ты же ненавидишь не курицу, да? Я, я знаю твои предпочтения, но... Будешь ли ты... этот нос, если обнаружишь это на своей тарелке? Хорошо, хорошо, я понимаю. В любом случае, спасибо за терпение. Так я поняла, отсылка к одной душе. Душа терпения. О! Что-то тут не так. Финальный флогит... Озадачить. Видишь, что загадочное? Т -т -т, Т -т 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 Угу. Угу. Она больше вот своей атакой не удивить. Минус один. Ай. Пожалуйста, не надо. Не бейте. Не, не сыте. Босс вызов. Не драться. Др... Не дразнить давайте. Наконец-то кто-то понял это. Да, я и так знаю, что там надо делать. все готово. Звонок. О, у тебя ведь нет ни на что аллергии. Что, почему я спрашиваю? Без причины, просто так. Щелчок. Ну вот. Угу. Так, кто там? О, финальный пол, Финальный пол, это задачи Да. Ай, попал все же. Минус один. Моя первая смерть. Ура! Моя первая с Ладно. Ты не можешь сдаться сейчас. Фриск. Ты сохраняй решимость. Да я сохраняю. Я сам санцем бывся. Так. Вещей у меня нема. Я забыл все Ладно. Надо мне взять конфету. Пейте сюда, снова сохраняйте, ты туда бешеный ты. Пите сюда. Опять 20 с Флогетом. Позадачить его. Раз, два, три. Блин, а! Не бейте, пожалуйста. Пожалуйста, не бейте, не... Не не басыте. Пожалуйста. Горели всего святого звонок. Я... О, а тут она уже говорит по другому. Угу. Так, теперь у меня такой вопрос. Они что, теперь все знают, что они в игре или что? Хихи, у меня было предчувствие. Когда люди пойдут сюда, почему-то я, я часто чувствую, как будто я их уже знаю. Мне, честно говоря, когда я увидела тебя впервые, мне показалось, будто я впервые увидела со, со старым другом. А, ст а странно, разве нет? Что же, спасибо за твой э, выбор. Звонок. О, это Торель. Ты же не извиняешься, да? Да, ты уже это говорила. Угу. О, новые... Так, подожди, монцев. Можете в это поверить? Финальный о озадачить. Пожалуйста, не бейте. Не убивайте, пож. Сдох. Ой, блин. А это сложно. С финальными та, этими фогетными быть. Я не хочу быть с этими там. С некоторым целям ну ладно но цел обычный фугит ква ква больше площади человек у меня есть совет для тебя насчет битвы с монстрами монстры в этом мире крайне опасны и агрессивный в этом месте побег будет работать не всегда может может будет лучше попробовать э, другую функцию ква да триатики с удовольствием я знаю что там делать надо надо их так, вы на меня либо караулит, либо еще шесть. Ладно. Лучше моить. Вот, моить. Вот, я знаю, что -то надо так делать. Блин. Так, ты сэм. Вин тут пока еще самый... А, нет. Блин, я помню раньше. Капец. Ладно, давайте я до следующего сохранения зайду, а потом уже закинчу видео, бо это же капец. Это же огромный капец. Давай. Угу. Кто там? Теперь вы задача. Угу. Е-мать, как я до сих пор живу. Я. Ладно, минус один. А до цей уже реально хочет меня вбить. Вещи, вещи. Монстр конфета. Жгать, жгать, жгать. Жгать. Не. Сыра. Блин. Ладно, действие, действие. Молить, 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 молить. Все. Не, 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 не. Не битва, не битва. Пощада. Так, что там у нас дальше? Звонок. Да. знаете, <связать> интернете мой вопрос. Вещи моя не а я сколько помогу. Хор... Хороший цей. Да, Та, блин. Так. И вот. Так, мне показалось, или мы тут что тут не т. Це та да, узадачить. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп, хоп-хоп. Хоп. Мінус один. Так тепер ти остався. Ну ти, по ідеї, должен бути не таким. Ну ладно. Бусить визов не дразнити. А, оце я хочу, щоб його дразнили, я поняв. Тільки мене не бейби, жалуйте. разныть. Вот так. Блин, не бейте, пожалуйста. Все, нарешьте. Хотя бы... Я не хочу помирать. Надо пойти к кицу комнату туда туда. Блин. Допустим, да, пусты в ошибку. Главное, чтобы на тут никто не напал блок блокотострофа. Так, вы желез ЖЛС. ЖЛС А. Исправить. Что исправить? Ну ладно, исправить. Вы устанавливаете лицо же. ЖЛ... А, вы устанавливаете лицо же ЖЛС... и новым образ. Звуки слизи. Ну тут плюс-минус легкие. Ладно, это тут остановимся. А я до. А я якось должен дойти до следующего чекпоинта. Угу. Всем пока, до новых встреч. А я пока я, до следующего чекпоинта дойду, чтобы вам.